Всем привет! Вот решила снять видео отчет по многочисленным просьбам о наших покупателей. Что очень много спрашивают, что есть наличие, сколько что стоит, какое оно вживую. Вот решила очередную посылочку снять на видео, показать какие свадебные платья, какие они вживую, какая бижутерия, какая косметика. Очень много всего. пришло, большая посылка. Также вы можете это все увидеть в нашей официальной группе ВКонтакте. Вконтакте.com свадьба.бренд. Почему свадьба? Потому что мы делаем акцент на свадебной платье. Вот, кстати, кто не силен в английском, вот это можно переписать. Так... Также у нас сейчас в группе проходит акция Мисс Осень. Мисс Осень 2013. То есть все красивые девушки, у нас на Украине все самые красивые очаровательные девушки, добавляют фотографию в альбом Мисс Осень 2013 приглашать своих друз друзей проголосовать за них. И также можно выиграть сертификат на сумму 300 гривен на покупку в нашей группе. Любой. Либо это бижутерия, вещи, обувь, сумки, все что угодно. На любую сумму. Вернее, на сумму 300 гривен можно выиграть. Выиграет эта девушка, которая наберет самый больше голосов. Так. Ну и перейдем, перейдем по ссылкам. Так, начнем мы с платы в свадебных. Вот такие вот мы получили шубки свадебные для невесты. Детские Платья такие вот так. большинство приходит в разобранном виде. Приходится самой собирать. Вот такое вот платье, к нему цепляется бантик, поясочек розовый. Ну, выглядит это очень красиво. И, кстати, стоит совсем недорого. Это можно купить у нас в группе, оно есть все в наличии. Вот такое вот свадебное платье, шикарное. Можно заказать на свой размер, можно купить, но оно идет сзади с шнуровочка, то есть размер подбирается здесь 3-4 размера. Под свой, под свой размер можно подобрать, ну, то есть одно платье идет на 3-4 размера. На рост оно очень длинное, на метр восемьдесят пять, где-то это с каблуком. Такое вот Платишь, очень популярно. У нас уже заказывают его не первый раз. Э, о, длинная со шлейфом. Сейчас я покажу. Шлейф. Длинный задний хвост. Кружево, французское кружево. Так. Это у нас вечернее платье. Я немножко думала, что оно будет по-другому, более скромное, но оно, но оно выглядит шикарно. Здесь еще получается, как, ну его гладить надо, оно только пришло мятое. Тут очень много подъюбников. За, за счет них она очень пышная и выглядит ошеломляюще. Выпускной вечер, дружка его может одеть. И даже на свой день рождения. Так. Так. Не тухнет экран. Плохо. Так, здесь у нас получается, что такое пальтишко, осень-весна, это из, из серии Абектурия Беха. Сейчас я покажу, как оно, как оно смотрится, как оно выглядит, я, конечно, довольна покупкой. Пальто вообще супер. Оно такое очень мягенькое, ткань такая, я думала это драп, но это не драп, оно типа велюровое, такое очень мягенькое, очень приятное такое для тела. Как бы пальто-курточка, что-то что такое, ну для осени, отлично вообще, вот так вот оно смотрится. Мы еле-еле дотащили со склада, очень большая. Так, вот туфли пришли. Обратите внимание, Зара, Зара пишут Зара, но и есть Зара. Туфли Зара стоят на них как для Зара вообще очень-очень дешево. Вес у них что-то грамм 700-800, как бы они не тяжелые. И доставочка тоже недорого. Дальше бы хотела сделать акцент. На бижутерии пришло очень много бижутерии. Бижутерия очень-очень хорошо упакована. Герметически пакеты воздушные, чтобы ничего не рассыпалось, не разбилось. Очень хорошо упаковано. Все мне понравилось. Вот такой браслетик. Это такой шикарнейший. Ой, показать на камере. Стоит он тоже довольно-таки недорого. Так. Дальше. Поехали по бижутериям. Очень много пришло бижутериям. Очень много заказывали. Все в таких вот пакетах. Тут много-много-много слоев. Так сережечки. Девочка заказывала сережки. Ой, какая прелесть. Вот. Очень такие нежненькие. Вот такие вот. переса. Так, выкладываю быстренько, потому что время идет. Наше видео затянется на час целый. Я бы хотела вкратце все рассказать, показать, чтобы не тянуть резину. Вот еще такие вот сережечки. Это есть в наличии, это можно купить в нашей группе. вконтакте.com, вконтакте свадьба.бренд. Так, это это такие же самые. Ой, это сережечки Шанелька, тоже девочка заказала. Ой, это плохо видно, но они вообще под золото, как бы э, напыление это не смывается, не окисляется, Вы с камушками. Но они такие меленькие, меленькие, аккуратные сережки. Так. У нас тут браслеты пришли. Это как бы такие нарядные тоже. Вау. Прикольно. Такой вот браслетик. Жемчуг. Жемчуг с камушками. Очень красиво. Я себе бы себе, себе все поставляла помните там крестика. Наверное, это не моя. Это будет Так. С конца посмотреть видео. Так. колечко, в общем, заказывала на угад, подойдет, не подойдет. Вроде бы по размерам посмотрела на всех сайтах. Ой, господи. Так, такое вот колечко. Вот. Плохое освещение, мало света, не видно. Тут камушки очень красивая. Так, на этот палец маленькая. Пока не буду одевать его на этот, потому что потом будет трудно снять. Боже, какая прелесть, обалдеть! Я довольна. Очень красивая коца. Стоит он там символическая цена вообще, копейки. Так. Хуже. Так, здесь у нас получается опять эти браслетики. Мы заказали несколько разных видов, чтобы они были у нас в наличии. Ну вот они идут, чтобы они были в наличии в группе, потому что как бы никто не хочет ждать очень долго там одного браслетика, да, месяц. Бывают задержки на таможне, бывают задержки на Китае, китайцы плохо работают. Китай – это всегда риск. Но эта посылка, кстати, пришла очень-очень быстро. Здесь сборная посылочка. Кое-что заказывали месяц назад, кое-что… ой, не месяц, три недели и две недели. То есть половина товара пришла, которую заказывали две недели назад. Я была в шоке, что вот такая большая очень много всего. Но получается, что товар пришел через две недели я уже как бы опасаюсь, предупреждаю людей, что ждать надо там 3-5 недель, но когда приходит через 2 недели, то люди, конечно, рады. Покупатель доволен, что очень быстро. Такой браслетик уже. Очень красивый, такой с камушками. Очень много разных интересных вещичек. Вот это, наверное, там не мое, на неё, там, да, okay, отдать. Так, здесь что здесь акции было две туши тоже. Можно заказать ее у нас в группе, такая тушь. Была акция, там две туши по цене одну. я хотела показать, показать наборы. Наборы эти очень хорошие, очень хорошего качества. свое лицо не показываю, но вам не надо. Мне тут надо основное рассказать о товаре. Хотя, можно так. Так. Вот, пришли наборы э, кис кисточки кисточки их можно приобрести у нас в вконтакте в официальной группе контакт где точка ком свадьба бренд вот такие вот наборчики тут получается 5-8 кисточек вот такая вот дарунан это конский ворс. Все натуральное, все настоящее. Пробую, потому что один комплект мой. Могу позволить себе попробовать. Вот это все можно приобрести у нас. Заходите, добавляйте, пишите. Все можно под заказ. И там очень много разных наборов. Можно под заказ и можно. Купить то, что есть в наличии, можно купить сразу, можно под заказ. Так, это у нас палитра. Тут получается румяна, пудра, тени. Наборчик такой. Оно все упаковано. Мы увидели все в пакете, в воздушных пакетах, что немаловажно, чтобы не разбилось по дороге. Все целенькое. Потому что как бы опасаясь, заказывает косметику с Китая. Так, как она у нас тут открывается. Вот. Ой, она так пахнет приятно. М -м -м, такой нежный запах. пудра. Пудрюмяна. Ой! Пудра румяна, Ой. румяна тени. Мама Мала пришла. Да, там Мала пришла. Пусти, а сюда не не, не впускаю. Мала пришла. Говорю. Ты что не слышишь? Орёт. Сейчас подожди, подожди, я.